स ना Мои. Дорогие мои братья и сестры, приветствую вас и хочу, чтобы мы отключили наши телефончики, поставим самолеты всякие там, ну, чтобы не звонило, короче. Или просто нажмите кнопку отключения, ну, у кого какая система. Вот вам подскажут. Есть, есть, у кого проблема с телефоном, есть святая вода, пускайте сюда телефон, гарантированно выключается. Выключу. Что он включится, я потом Нет, я не включу. Друзья, да, давайте выключим, друзья. Или поставим на беззвучный режим, потому что я думаю, что... Я не думаю, что за эти два часа мы спасем мир. Да? Вот мы не президенты, не министры, но даже, знаете, пророк Даниил, он был премьер-министр, был премьер-министр, тем не менее он три раза в день находил время молиться Богу. Он закрывался в комнате, открывал окна на Иерусалим и молился Богу. Да? Мы не министры, мы тем более можем отключить наши окна мы уже открыли телефоны отключили остается только молиться господу Аминь. Аминь. Да, и сегодня у нас служение хлеба проломления служение причастия вот и когда мы вспоминаем смерть и воскресение христа мы вспоминаем страдания иисуса христа в этот день да мы готовы мы переживаем мы молимся каемся делаем все, чтобы быть готовыми к этому служению. Ми. Ми. Вот. И я поэтому прошу, чтобы мы дальше, кто особенно готовится участвовать в промлении, находились в таком трепетном молитвенном состоянии, да, чтобы мы не потеряли это. Да? Чего же мы телефоны выключаем? Там позвонили, там отвлекли. Да? Уже это очень ценное время, и мы можем его превратить в благословение, а можем потерять. И написаны такие слова. Господь, сказал, э, в, это, в, это время, в это время, когда уже это было перед самим, да, перед тем, как его должны были взять, он сказал, да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в меня веруйте. Аминь. Он говорит, да не смущается сердце ваше, да, веруйте в Бога и в меня веруйте. Поэтому мы должны сегодня, знаете, много есть смущающего в нашей жизни, да, что-то происходит там, что-то там. Мы начинаем смущаться, мы начинаем уже терять веру в Господа Бога. Бог говорит, не смущайся, не бойся, не переживай, не нервничай. Да? А что же мне делать, Господи? Он говорит, веруй. Только веруй. Да? Не бойся, только веруй. Тоже было сказано писать. Да? Не бойся, только веруй. Сегодня Господь говорит, только веруй. Не бойся там того, того, только веру, да. И не смущайся от того, что тебе говорят, какие-то мысли, что-то там, да там, заболело. Все, Господь, что ж будет? Ну, что будет, ну, на небо пойдешь, в рай попадешь, что будет? Ну, ничего не будет. Да? Что будет? А мы смущаемся, мы переживаем, да. да? Бог также, да не смущается, сердце ваше. Да. Веруйте в Бога, и в меня веруйте. Поэтому. Давайте мы в этой первой молитве будем э, молиться, избавляться от всего смущающего, от всего отвлекающего, да, чтобы мы могли достойно провести это служение. Дорогой Господь, спасибо Тебе, спасибо, что мы можем иметь это время благословения и служения на этом месте. Отец. Благослови нас Господи, В этом суде, в этом служении, служение причастия, мы просим, вы будьте сами, и сказать, не смущается сердце ваше, веруйте в Бога, и в меня веруйте, Боже, благослови нас, Господь, в Тебя, Господь, веруйте в Сына Иисуса Христа, Очень Небесный,

Спасибо за мир Божий в наших Спасибо за милость, Спасибо за прощение, Господь. Благослови нас. И поддержи нас сегодня. Ты нужен нам, Мы нуждаемся в Тебе. В Твоей силе. В Твоей поддержке. В Твоем прощении. В Твоей милости благослови. Мы нуждаемся. Благослови нас. Благослови нас. Благослови и на это, это служение, а мы благодарны тебе, чудный Бог, на те, сын, и душа твой, а мы, Отче наш, сущий на небесах, во да связится имя Твое, да придет царствие твое, да будет воля твоя, и на земле, как и на небе. где наш засушник, давай на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам наши, и не веди нас в искушение, но и с вами нас от лукавого, твоё и вот Твое царство, и сила, и слава во веки. Аминь поклоняемся Тебе, Иисус, и мы искупнены были Твоей кровью, святой Господь. Мы жаждем Твоей славы силы, очисти, а мой нас, Иисус. Я был искуплен. Силу дала, наши цепи ты разбил, вся болезнь носила. Про Христа, про Христа, власти силу дала, разрываю все были и победу я тебя. Иисус, спасибо тебе, что сегодня мы можем веровать в тебя веровать и не бояться Иисус, потому что мы знаем, что ты великий Бог. и тебе. Я был искупен, мои грехи все Бог забрал ты, вознес. Имени Иисуса, мы преклонимся. Pro Cristo, pro Cristo, nasce siu.

молитвы, ты проси меня, что сомнения часто поступает, и проси меня. Что еще не веря побеждает Ты проси меня, ты проси мне не часто поступает, Ты проси меня, что еще не верит побеждает, ты проси меня, ты проси меня. Научи нас, Господь, свято жить, Иисус, в Тебе. Помоги, Иисус, научи нас, прости, Господь. Господь. Что я путь не по пустыне, ты проси, Господь, и за родную меня, ты проси меня, что в душе врага я не прощаю, ты проси меня, что еще на зло я отвечаю, ты Ты меня, что в душе врага я не прощаюсь.

Я хочу исполнить волю твою, прошу окропи меня своей кровью. Я хочу видеть славу твою, наполни меня своей любовью. Я без тебя не знаю пути, куда мне. Прошу, научи меня любить, как любишь ты. Я без тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты. Очисти Я без тебя не знаю пути, куда мне идти и как мне жить. Прошу научи меня любить, как любишь ты. Укажи нам путь, какой Как нам идти. Я без тебя Прошу, научи меня любить, как любишь ты. Очистить. Нас, очисти нас. О Господь, позволь мне все тебе, Иисус. Мы хотим, чтобы ты очистил, Господь, чтобы Ты, Господь, со своей рукой, Господь, нашего сердца нашего разума, Господь. Мы просим Тебя, чтобы Ты оформлял наш раз, чтобы ты Тебя наш дух, Иисус, Треба.

нами приходи тебе, Господь, и слави твое великое имя. Помоги, чтобы мы проверяли себя, Иисус. Проверяли и приходили к Тебе за светлый всем Наш великий Бог, мы поклоняемся Тебе, великому, великому Богу, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Сейчас было показано, такие я и было сказано слово, но, э, Подтверждение тому, що читал пастор, было сказано, щоб народ е, е, вірували, що через кров Христа приходить прощення, приходить розрушення, е, всяких цепи і років, які зв'язаны, е, що я це все розрушаю, но це нужно прийняти вірою. И було показано, що би, сатана приходить и атакує. что то есть нема прощения, что есть цепи какие-то оковы, которыми связаны навык, и как бы что типа что нет свободы и было показано, что то есть перед ним надо ставить щит веры, что верой, то есть через кровь Христа пришла, пришло, прощение и приходы уже как бы исповедовать, что приходы освобождения от всяких грехов и оков. Господь, благодарный Тебе за Твое откровение, за Твое наставление, Господь в что Ты наседаешь церковь, что ты строишь свою церковь, Господь в Ты благодарный Господь, что есть победа в Твоей крови, есть сила в Твоей крови, есть восстановление, есть спасение, восстановление семьи, Господь, спасение родных веселой все это сокрыто в твоей победе, в твоей крови, Господь. А мне на вере стоять, не смущаться, не принимать, Господь, ничего. И мы благодарны Тебе за ту великую благодать и работу, которую Ты делаешь и сделал, и еще будешь делать в нашей жизни. Благослови нас. Мы верой принимаем это откровение. Будем размышлять над ним и возрастать в вере. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Так, так детки. Смотрите, сколько сегодня. Много. Еще идут, еще бегут, бегут. Бегите, бегите сюда. Мы ждем вас. Посмотрите друг на друга. Все, вы хорошие, все нормально. Все благословенно. Давайте мы помолимся за деточек, мы их благословим именем Иисуса Христа. И, Отец Небесный, мы благословляем наших дорогих деточек именем Иисуса Христа. Боже, благослови Господь на воскресную школу, на обучение, на примирение, на любовь, на благословение. Пусть сегодня будет радостный, хороший день в твоей церкви, в твоем доме. И пусть семена Святого Духа посеются в эти сердца. Благослови тех Господь, которые будут с ними заниматься во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Детки, и дети, дыхай вас Бог благословить. За Звук дати, а так чути. Чутіше, тогда не треба звука давати. Я всіх приветствую, і в мене є благодарність і свидетельство. Ну, ми колись брали пост месті з Одеської народної церкви, дня. І я взяла пост за свою роботу, я хотіла встроїтися на роботу, але не вийшло. Я пробувала прозорки, у мене не вийшло. Ну я думаю, ну якщо не вийшло, то, значить не обов'язково, що продзерки робити. Ну і ми взяли три дні посту. Ну, я взяла там за свої вожди і проходить три дня поста. І буквально через два дні до мене підходить мама і каже: тобі там жіночка предложила роботу у нас на місці в магазині. І ну якби я навіть не розраховувала на те, що я зможу там працювати, тому що би, в город поки я не, не планувала їхати, тому що в мене ще була учора. Ну я благодарна Богу, що Бог через те, що ми молимося і постимося, він відповідає на наші молитви і на наш пост. І також я благодарна Богу, що uh, я змогла прийняти води хрещення, uh, що я являюся uh, членом церкви, що Бог допоміг, uh, провів, благословив.

Церква. Дуже радий бути посеред вас, посеред народу Божого велике благословіння. І знаєте, коли входить в буденність, ми дуже часто можемо це ці не цінувати, але повірте, це таке благословіння бути зібрані і славити Господа. Я бачу в фотографії. У вас недавно вознекращення було? Так, <реш> так. Для <реш> мене ну, це теж особлива подія, і де б це не відбувалося. Чи це відбувається, <серків> чи це відбувається в Україні, чи це відбувається десь в якійсь місці? Я щиро радію, тому що я бачу, що сім'я Божа і Боже тіло воно росте. Це говорить про те, що хтось вклав працю. Це говорить про те, що хтось чимось пожертвував, Це говорить про те, що Слово Боже, воно без плоду до Бога не повертається. І Господь Бог благословить нас бути учасниками у цій праці. Бути, учасник. не просто спостерігати, як все гарно відбувається навколо нас, не просто спостерігати, як хтось закотив рукава, знаєте, і, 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 і з великим. Ми знаєте, здобуває оці колоски, оці снопи і приносить перед себе Боже, а щоб ми були учасниками цього процесу. Знаєте, я так роздумував, знаєте, ми, ми знаходимося в церкві Божій, і ми тут, як у школі, ми навчаємося щодня, ми щось здобуваємо, ми здобуваємо досвід в школу. от, І коли приходиш. С первого класса до домой и тебя научили. Я говорю, мама, я знаю сколько будет 2 плюс 2.